Привет, ребят. Вот в другую комнату перешли. Спальная. Потолок снял я. Смотрите, видите? Направляющие вот эти вот снял. Видите? Алюминиевые. Сейчас, наверное, пластиковые. А это алюминиевые. Это одни из первых потолков. Видать, наверное, алюминий шел. Но я утверждать не буду, не знаю, какие сейчас. Вот, полы. Вот ДВП. Ламинат был, ламинат снял, подложку снял, вот подложка, вот видите. И вот у меня здесь выбросил я этот, как его. Хозяйка придет теперь таскать на мусорку. Мусорка здесь недалеко, вот за домом. Вот перекидал, ДВП было. Вот. Ну вот, следующая работа. Надо будет обои, вот это вот все содрать, намочить, содрать. Че мы, че хозяйка придет. Вот. И будем по новой штукатурить тоже. Чтобы все ровненько было, под уровень. Электрику новый, вот завел я под распредкоробку. И будет вот здесь вот свет, вот она написала, розетка. Свет, розетка. Так. Ой, ухайдокался, слава богу. Смотрите, какие затычки из щелей вылетали. Я когда первую комнату начинал делать, где кухня, я думал, это мышиные гнезда. Нету, это бабушка. Все дырочки затыкал какой-то паклей. Видите, чего? Затычки щелей. Затычки. Да. И вот смотрите, что тут вот набиваться. Я уже защитный кожух снял. Вот. И то все сбивается вот этими вот. Видите, что тут? Ну вот, слава богу. Все, сейчас будем убирать все, выметать и будем крепить. Крепить на саморезы. Везде не шел, кровь говорила. Ага, вот. До сколько? До 2 часов. Пока 3 диска сели. Поехал в гараж, наточил, еще 4 привез. И этот. Все вот старые, собрал их. Покупать, сколько можно покупать. Вот, который возможно, наточил, который нет, выкидывал. Ну вот, полы все пропилили, закрутили. Ничего не скрипит, все крепко. Так, здесь вот, смотрите. Выставил я маячки. Трубы, вот медные здесь трубы, да? Они у нас будут штукатурка, стена будет греться. Ну, не пишите там, что соседи греть, никто там соседей греть не будет, просто здесь тепло будет отдавать. И этот, вот наименьшее расстояние, видите, я задолбился туда и утопил. Утопил. Здесь вот вплотную, вот дальше. Видите? А внизу, вот, как обычно, в старых домах во всей нашей России, вот такие стены. Вот получается у нас 7 сантиметров. 70 миллиметров, короче. А здесь
75 здесь. Сам высший 75. Вот самую меньшую точку взял, а здесь края одинаковые я сделал. Края у меня по 3 сантиметра вышли. А серединку утопил. По-другому ничего не сделаешь. Дугой я ее не загну, ничего. Ну вот сейчас Никита уже месяц раствор. Сейчас будет крепить маячки. Вот эти вот. Никита, что ты сейчас делаешь? Кайфую. Кайфует он, видите. А я откайфовал вот здесь вот. Вот у меня здесь выключатель будет. Вот розетка провел. Все, к гофру здесь распредкоробка. И пошло, поехало. Двойной выключатель. Здесь будет, вон я говорил, тройной провод пустил. Розетка пошла. И туда розетка. Здесь розетка на ТВ. Этот 220 будет. И ТВ еще кабель подключим. И в итоге вот что у меня тут получилось. Паутина какая. Эх, подписать надо. Че куда? Не надо подписывать, я все помню. Тут одна лампочка и все, остальные розетки. Так, ребят, вот сверлил я. Дюбеля поставил, самореза наживил. Просто навтыкал я их. И теперь что хочу сказать. Вот сейчас я... Здесь у меня вот вверх 4 сантиметра. 5. 4,5. 4. 4. 3,5 и 4. Вот где 3,5 я до конца засверливаю. Это самая высокая точка, это пузо. Вот. И пошел уже, отметил метку, получу. И сейчас я вам покажу. Вот здесь вот. Вот вторая метка от краю. Это у меня вот это вот настроено. А первая у меня была эта стена. И вот смотрите. Вот я сейчас ставлю и кручу до луча. Вот красная черта дошла, все, я перестаю. Дальше пошел. Все, дошел, вот луч. Все, хорош. И так всю стену я прохожу, а потом буду корректировать уже, правило приставлять, там полмиллиметра, миллиметр, может быть, где открутить, где закрутить, уже ставишь этот правило большое и этот регулируешь. Вот так вот и выставляются. Так, Никита вот большой ям закидывает, еще один пролет остался, а я вот остатки, как ее, маячки выставляю. Здесь вот вплотную все. Здесь тоже вот внизу вплотную. А здесь хлоп и вертолетом стена. Вот видите. Здесь тоже вот все выставил. Здесь вот размер нормальный. Вот видите, все вплотную я уже показывал. А здесь, вон видите, стена упала вниз. Весь угол, вот этот 2 пролета, упал вниз. Вот, ребята, прошелся узеньким этим углом. Уголочек у меня был. Одно время я вам его показывал. Больше ничем не подлеешь. Вот уголочком прошелся. И здесь вот от этого и вот по этому профилю вел. А здесь уголочком. Здесь вот подсохнет, потом сюда вот отмажу, чтобы вот сюда вот эту плоскость вывести. А потом уже коротеньким чем-нибудь картышом уже по этому маяку буду гнать. Иначе никак здесь. Вот полосу прогнал. Теперь Никита он тоже полосу прогнал. Здесь вот он закидал очень. Слои большие были. Но никуда не денешься от этого. От этого никуда не денешься. Захотела на маяк, будет маяк. Так, вот, ребят. Сегодня понедельник у нас. Здесь вот закончено. Никита вот закончил сегодня здесь. И вот это последний. Как вы помните, в тот раз было. Вот это вот я тоже прогнал. Вот видите. А здесь вот под откос будет. Здесь перфорированный угол потом сниму. Перфорированный угол и шпаклевочкой. Батарею снимать буду. Когда я ее сниму.
и этот. Там надо будет отшпаклевать. Здесь все готово. Сейчас вот буду. Никита там вот сейчас закидает остатки вот этого, и все. И пойдет шпаклевка, мы домой. Пусть сохнет. А вот здесь, видите, что я сделал? Вот с этой бабышкой бровень сравнял от край профиль. 27/60. Ну вот. А потом они, когда двери будут ставить, здесь видно будет, могут отдолбить там чего. Короче, они под себя сделают, приспособятся. Никит, правильно? Да. Да. Вон, видишь. Сейчас вот он здесь дошибет, только чуть-чуть, Маш. Может, завтра дошиву. Нет, сейчас. Сейчас. А я сейчас буду размечать вот ТВ и 220 подрозетники. Ну, в дальнейшем еще покажем, что с батареей делать будем здесь. Ладно, видно будет пока.